Никогда не работал, ну, конечно же, наслышан и видел, и как, как играл в то время Динамо Киев, конечно. Я думаю, результаты, игра полностью может показать то, насколько был легендарным и большим человеком, и как тренером Абановский. легенда Динамо, тренер легендарный это большая личность для украинского футбола. Память великого тренера, поэтому, думаю, это серьезный турнир, и это хорошо, что его проводят именно в Киеве. И это, думаю, это хорошо. Надеюсь, выиграет в этом году его сборная Украины. Я думаю, для всего украинского футбола Валерий Васильевич – это такая знаменательная фигура и человек с большой буквы. Поэтому, я думаю, почтить его память в турнире – это правильно. И я участвовал по -моему, два раза, по-моему, в турнире Лобановского, и знаю, что хорошие команды собирались, это хорошее такое подспорье для молодых ребят, чтобы сыграть на международном уровне, и как бы для, для Украины это тоже хорошее событие, показать, что команда, страна помнит таких людей, выдающихся и развивает спорт.